또 이제 이렇게 믿음이 좋으세요. 다 아멘 하시고. У вас хорошая вера, все сказали амин на это. 또 한 달이 이렇게 남은 한 해가 되었습니다. Этот год, в котором остался всего 1 месяц. 또 새해가 시작한 지 얼마 안 된 것 같은데. Вроде недавно начался Новый год, 또 우리가 돌아온 시간을 지나보면서 и оглядываясь на прожитую нашу жизнь, 여러분 우리의 삶 가운데 하나님 은혜가 함께한 줄 믿습니다. я верю, что с нами пребывала все это время Божья благодать. 여러분 우리의 믿음은 우리의 조건과 상관없이 Наша вера не зависит от наших условий или обстоятельств, 우리의 문제와 상관없이 не зависит от наших проблем, 우리의 환경과 상관없이 не зависит от нашей окружающей среды. 하나님을 기대하고 바라보는 것인 줄 믿습니다. Вера в том, чтобы взирать на Бога и ожидать Бога. 우리 인생 가운데 좀 문제가 있고 어려움이 있어도 Пусть проблемы и трудности в нашей жизни, 하나님의 나라를 바라보고 но будем взирать на Царство Божье 하나님의 그런 사랑을 바라보면서 и взирать на Божью любовь, 믿음으로 한 걸음 한 걸음 나아가는 것을 믿습니다. чтобы идти вперед шаг за шагом в вере. 여러분 하나님의 때가 다가오면 Когда наступает Божье время, 하나님의 때에 놀라운 응답의 역사 우리 가운데 임할 줄 믿습니다. тогда в Божье время Господь дарует нам свой удивительный ответ. 늘 믿음으로 우리의 가정의 구원을 바라보시고 Поэтому верой взирайте на спасение ваших семей. 여러분이 믿음으로 기도하고 꿈꾸시길 Я 축복합니다. благословляю, что могли верой об этом мечтаем, молиться, взирать на это. 오늘 말씀 에베소서 4장 17절로 24절의 У 말씀입니다. нас сегодня послание к Ефесянам 4 глава, с 17 по 24. 에베소서 4장 17절로 24절의 말씀. Послание к Ефесянам апостола Павла 4 глава, стихи с 17 по 24. 천천히 함께 Мы 읽겠습니다. прочитаем все вместе, не спеша. «Посему я говорю и заклинаю Господом, чтобы вы более не поступали, как поступают прочие народы, по суетности ума своего, будучи помрачены в разуме, отчуждены от жизни Божией по причине их невежества и ожесточения сердца их. Они, дойдя до бесчувствия, предались распутству так, что делают всякую нечистоту с ненасытимостью. Но вы не так познали Христа, потому что вы слышали о Нем и в Нем научились, так как истина во Иисусе отложить прежний образ жизни ветхого человека и сливающего в обольстительных похотях, а обновиться духом ума вашего и облечься в нового человека, созданного по Богу, в праведности и святости истины». Аминь. 이 말씀을 통해서 새 사람을 입으라라는 제목으로 오늘 나누겠습니다. Я поделюсь благодатью на тему «Облекитесь в нового человека». 여러분 우리의 신앙생활은 새 사람의 모습으로 살아가는 줄 믿습니다. Я верю, что жизнь веры в том, чтобы нам жить, облегшись в нового человека. 오늘보다 내일이 좀 더 나아지는 삶인 줄 믿습니다. Жизнь такова, что завтра у нас лучше, чем сегодня. 과거의 삶에 얽매이는 것이 아니라 Мы не связаны прошлой жизнью, 오늘 변화의 삶을 경험하고 но мы сегодня испытываем изменения в жизни 새로운 미래를 기대하는 삶인 줄 믿습니다. и живем в ожидании будущего. 저와 여러분들은 예수님을 통하여 하나님의 자녀가 되었습니다. Через Иисуса Христа мы с вами стали Божьими детьми. 하나님의 자녀가 되어서 Мы стали Божьими детьми 하나님의 놀라운 복을 누리면서 и наслаждаемся удивительным благословением. 하나님을 기대하고 나아가는 것이 믿음 생활인 줄 믿습니다. Мы живем в ожидании Бога, я верю, что это и есть жизнь веры. 우리의 신앙생활은 예수님을 따라 살면서 변화를 체험하는 삶인 것입니다. Жизнь веры в том, чтобы следовать за Иисусом и испытывать свое же изменение. 말씀과 성령을 따라 살아가면서 Поступая по Слову Божьему, по Духу Святому, 하나님의 사람으로 변화되어지는 것을 믿습니다. изменяться в Божьего человека. 우리는 어떠한 모습으로 변화를 경험해야 되겠습니까? Каким образом должны мы с вами тогда изменяться? 바로 예수님을 닮아가는 삶인 줄 믿습니다. Я верю, что мы должны быть похожими на Иисуса Христа. 우리의 삶의 기준이 예수님이 되시는 것입니다. То есть стандартом нашей жизни должен быть Иисус. 우리가 교회를 다니고 이렇게 신앙생활 한다는 것은요. Мы ходим в церковь, ведем жизнь веры. 뭐 조금 더 도덕적으로 착하게 살거나 이러한 것을 의미하는 것이 아니라 Это не означает какую-то более нравственную жизнь. 더 적극적으로 예수님을 닮은 삶으로 변화된다는 것입니다. Это более активная жизнь, то есть жизнь уподобления в Иисуса Христа. 예수님을 닮는다는 것은 어떤 의미일까? Что означает уподобляться в Иисуса? 예수님 누구십니까? Кто такой Иисус? 예수님은 하나님의 아들이십니다. Иисус – это Сын Божий. 우리가 예수님을 닮는다는 것은 И то, что мы становимся похожими на Иисуса, 우리 또한 하나님의 아들, 하나님의 자녀가 되어서 означает, что мы становимся также сыновьями или детьми Божьими. 하나님의 그 거룩한 형상, 하나님의 모습과 형상으로 회복된다는 것을 의미한다는 것입니다. Имеем в себе восстановление святого образа Божьего. 아멘. Аминь. 저와 여러분들이 회복되어질 모습은 Что нужно нам себе восстановить? 그리스도를 통하여 닮아가고 Нам нужно иметь уподобление во Христа. 하나님의 자녀가 되어서
Нам нужно стать Божьими детьми, 하나님의 뜻 가운데 새로운 삶을 살아가는 것을 의미할 수 있습니다. которые живут новой жизнью по воле Божьей. 그것을 오늘 사도 바울은 새로운 사람이다라고 우리에게 설명해 주고 있습니다. И Павел это сегодня поясняет на примере нового человека. 그리고 21절의 말씀 보면 Стих 21. 진리가 예수 안에 있는 것 같이 너희가 그에게서 들었고 또한 그 안에서 가르침을 받았다라고 말씀하고 있습니다. Потому что вы слышали о нем и в нем научились, так как истина во Иисусе. 저와 여러분들이 신앙생활을 하면서 Ведя жизнь веры, 교회를 다니면서 ходя в церковь, 우리는 어떠한 진리 안에 있다는 것을 발견해야 됩니다. мы должны для себя сделать открытие, что мы находимся в некой истине. 그것은 곧 그리스도 안에 있는 진리입니다. То есть истина, которая есть именно во Христе. 저와 여러분들은 어떠한 진리 가운데 어떠한 사실 가운데 있겠습니까? В какой истине, в каком факте тогда мы с вами стоим или находимся? 오늘 말씀을 통해서 그것을 더 깊이 살펴보도록 하겠습니다. Рассмотрим глубже через Слово Божье. 신앙생활을 하면서 늘 갈등을 겪는 문제가 하나 있습니다. Есть вопрос, который всегда бросает нас в противоречие в нашей жизни веры. 우리 모든 신앙인들에게 찾아오는 그런 문제이기도 합니다. Этот вопрос или проблема, которая касается абсолютно всех верующих. 내가 좀 더 예수님을 닮은 모습으로 하나님의 뜻 가운데 살고 싶은데 Я желаю быть больше похожим на Иисуса Христа, я желаю еще больше жить в воле Божьей. 우리의 삶이 좀처럼 그렇게 쉽게 변화되지 않는다는 문제입니다. Но наша жизнь не меняется так просто и легко, и для нас это проблема. 옛사람의 모습을 잘 버리지 못하고 Мы не можем оставить образ ветхого человека. 늘 제자리에 있는 것 같습니다. И такое ощущение, как будто мы топчемся на одном и том же месте. 변화를 경험하는 것 같지만 Такое ощущение, вроде я изменился. 내가 은혜를 받고 이렇게 예배를 잘 드리고 나면 내가 성령 충만한 것 같지만 Получил благодать, так хорошо поклонялся Господу, такое ощущение, как будто я исполнился Святого Духа. 세상에 나가서 늘 실패하고 연약하게 넘어지는 모습이 우리 가운데 많이 있다는 것입니다. Но выйдя в мир, мы с вами всегда спотыкаемся, падаем, живем в поражении, мы-то говорим о самих себе. 어찌 보면 그것을 계속 반복적으로 살아낸다는 것입니다. И такое повторение происходит в нашей жизни постоянно. 그것은 누구에게나 다가오는 문제일 수 있고 Это вопрос касается каждого из нас. 우리 신앙인들에게 그것 때문에 늘 갈등을 겪기도 한다는 것입니다. Из-за этого верующие возникают внутренние противоречия. 오늘 예배소 교회 성도들에게도 И сегодня верующие Ефесской церкви, 사도 바울이 이렇게 권면하고 이야기하는 것입니다. к которым обращается апостол Павел с таким наставлением. 너희가 그리스도인이 되었음에도 불구하고 Хотя вы стали христианами, 왜 이방인처럼 살아가는가라는 문제인 것입니다. почему вы живете как язычники? 오늘날의 의미로 다시 한번 살펴보면 Если говорить сегодняшним языком, 너희가 그리스도인이 되었다고 하면서 вы говорите, что вы стали христианами. 교회를 다닌다고 하면서 Вы говорите, что вы ходите в церковь. 여전히 왜 우리가 세상 가운데 육신 가운데 살아가느냐라고 질문하는 것입니다. Тогда почему вы по-прежнему живете во плоти, живете в этом мире? 어떻게 할 때 우리는 그것을 변화를 경험하고 체험하겠는가? Как можно испытать такое изменение тогда? 오늘 말씀 그것을 이야기하고 있는 것입니다. Об этом говорит сегодня Слово. 오늘 17절, 18절 말씀 보면 17-18. 이렇게 질문합니다. Он спрашивает нас. 같이 Мы 읽겠습니다. прочитаем. 그러므로 «Посему 내가 я 이것을 говорю 말하며 и заклинаю 주를 Господом, 증거한다. 이제부터 чтобы вы 이방인이 более 그 не 마음에 험한 поступали, 것을 같이 как 너희는 поступают 행하지 прочие 말라. народы, по суетности ума своего, будучи помрачены в разуме, отчуждены от жизни Божией по причине их невежества и ожесточения сердца их». 19절 말씀 И 보면 19. 저희가 감각이 «Они, 없는 дойдя 자가 до 되어 бесчувствия, 자신을 предались 방임에 распутству 방탕하며 так, что 모든 делают 더러운 всякую 것에 нечистоту 욕심으로 с ненасытенностью». 행하고 있다. Аминь. 이방인의 삶, 세상을 살아간 삶의 모습을 이야기합니다. Это образ людей этого мира, образ язычников. 그러면서 무엇을 이야기하냐면 О чем он здесь говорит? 오늘 19절의 말씀, 18절의 말씀 보면 В 18 стихе. 마음이 굳어져 있다고 이야기합니다. Ожесточение сердца их. 그러니까 이미 옛 습관과 죄의 습관들이 꽉 차서 То есть они уже полны этих ветхих греховных привычек 더 이상 변하지 않는다는 것입니다. и уже более не 계속 изменяются. 세상의 욕심과 육신을 따라 살아가는 것을 이야기합니다. Поступают по корости этого мира, по корости плоти. 19절의 말씀 보면 19. 자신을 방탕해 죄 가운데 그냥 내버려 두면서 Предались распутству, то есть просто погрязли в этом грехе. 육신의 욕심을 따라 계속 살아간다는 것입니다. И живут все время в этой нечистоте плоти. 이것을 지금 누구에게 이야기하고 있습니까? О ком сейчас идет здесь речь? 세상 사람들한테 얘기하는 것이 아니라 Не о мирских людях. 에베소 교회 성도들한테 말씀하고 있습니다. Это о верующих Ефесской церкви. 이미 너희가 그리스도 안에 있다고 이야기하는데 Вы же говорите, что вы во Христе. 왜 삶의 모습은 변하지 않느냐라고 Тогда 물어보는 почему 거예요. образ вашей жизни не меняется? 그러면서 오늘 20절에 보면 강력하게 이렇게 이야기하는 것입니다. И он говорит уже более резко в 20 стихе. 같이 Мы 읽겠습니다. прочитаем 20.
오직 вы не так 너희는 познали 그리스도를 이렇게 배우지 Христа. 않는다. 오늘 이 말씀을 마음 가운데 깊이 새기시를 축복합니다. Благословив, чтобы это слово мы записали глубоко сегодня в своих сердцах. 우리는 그리스도를 이와 같이 배우지 않았다는 것입니다. Вы не так познали Иисуса Христа. 너희가 그리스도에 대한 지식이 있고 Вы имеете знание об Иисусе. 하나님의 아들이라고 믿었다면 Вы уверовали, что Он Сын Божий. 그리스도 안에서 변화를 체험해야 되는데 Раз так, вы должны во Христе испытывать изменения. 왜 여전히 세상 가운데 머물러 살고 있는가라고 질문하는 것입니다. Но почему по-прежнему вы остаетесь в этом мире, живете этой мирской жизнью? 오늘 이 질문을 우리에게도 스스로 해봐야 될 것입니다. Нужно об этом сегодня нам спросить и самих себя. 오늘 우리는 그리스도를 배운 대로 살고 있는가라는 것입니다. Живем ли мы с вами сегодня так, как мы с вами познали Христа? 내 안에 계신 예수 그리스도를 따라 살고 있는가라고 질문해야 된다는 것입니다. Спроси себя, иду ли за Христом, который пребывает внутри меня? 나는가 이 세상을 살면서 Мы живем в этом мире. 무엇을 따라 살고 있는가라고 하는 문제라는 것입니다. И зачем я следую в этой жизни, в этом мире? 여러분, 우리가 세상을 살다 보면 Мы живем в этом мире, 많은 기준들과 가치관들이 있습니다. имеем многие ценности, многие стандарты. 우리는 그것을 나도 모르는 사이에 쫓아가고 있다는 것입니다. И мы с вами идем за этим, даже сами того не подозревая. 때로는 육신의 욕심을 따라서 죄 가운데 살기도 한다는 것입니다. Иногда живем посреди греха, потому что поступаем по похоти плоти. 그러나 꼭 이것을 기억하라는 것입니다. Но обязательно помните эти слова. 우리 안에 예수 그리스도가 살아 계시다는 것입니다. В нас живет Иисус Христос. 아멘. 우리가 늘 그분을 인식하고 그분을 따라가야 된다는 것입니다. Нужно всегда Его осознавая, за Ним следовать. 우리가 이 세상을 살아가면서 Живя в этом мире, 늘 우리의 영안으로 우리의 그리스도에게로 돌이키라는 것입니다. нужно всегда возвращаться в наш дух ко Христу. 내 안에 예수님 살고 계시다. Во мне живет Иисус. 나는 주님을 따라 살기 원한다. Я желаю идти за Господом. 이것을 순간순간 고백하고 기도하는 것이 우리의 믿음 생활이라는 것입니다. И такое исповедание молитвы – это наша жизнь веры каждое 오늘 이 мгновение. 말씀을 통해서 우리가 그것을 더 확실하게 배우기를 축복합니다. Благословляю, чтобы через Слово Божье могли мы с вами там научиться конкретным образом. 그리고 21절에 보면 В 21 стихе. 그 예수 안에 진리가 있다라고 하는 것입니다. И он говорит, что в этом Иисусе есть истина. 우리는 그리스도를 배웠고 Мы с вами познали Христа. 그리스도를 만났고 С Христом мы встретились. 그리스도를 알았고 Мы познали Иисуса. 그리스도를 체험한 사람들입니다. И мы испытали Иисуса. 그럼 그 그리스도 안에 있는 진리는 무엇입니까? Какова истина, которая есть в этом Иисусе? 그리고 21절의 말씀, 22절의 말씀 보면 22 стихе 이렇게 이야기합니다. сказаны такие слова. 같이 읽겠습니다. Давайте прочитаем. 너희는 Отложить прежний образ 욕심을 жизни 따라 ветхого 썩어가는 человека 부식을 쫓는 и 옛 사람을 сливающего в 벗어버리고. обольстительных похотях. Аминь. 너희가 진리 안에 있다는 것을 발견했다면 Если вы сделали открытие, что вы находитесь в истине, 예수 안에 있다는 것을 발견했다면 если сделали открытие, что вы находитесь в Иисусе, 옛사람의 모습을 벗어버려야 된다는 것. тогда уже вам просто снять ветхого человека и выбросить его. 오늘 이 말씀의 의미를 좀 더 이렇게 깊이 살펴보도록 하겠습니다. Рассмотрим глубже значение этих слов. 21절에 진리가 예수 안에 있다라고 이야기합니다. 21 стих «Истина в Иисусе». 그 진리는 무엇입니까? Тогда в чем эта истина? 그래서 첫 번째로 Во-первых, 우리는 하나님의 형상대로 창조되었다는 것입니다. мы сотворены по образу Божьему. 우리가 그 아들 예수 그리스도를 믿고 Мы верим в Его Сына Иисуса. 하나님의 자녀가 된다라고 하는 진리는 Мы стали Божьими детьми. Это истина. 우리 안에 하나님의 형상과 모양으로 창조된 것을 알고 깨닫는 것입니다. Истина то, что нужно понимать, что мы сотворены по образу, по подобию Божьему. 하나님께서는 원래 이 세상을 창조하시고 Когда Бог сотворил весь этот мир, 사람을 창조하실 때 создал людей, 하나님의 형상과 모양을 닮은 인간을 창조하셨습니다. Он создал людей по своему образу, по своему подобию. 그래서 하나님의 놀라운 창조의 능력을 우리 가운데 주셨고 То есть даровал нам свою удивительную творческую силу. 그것을 간단하게 이해하면요. Если говорить об этом проще, 오직 사람만이 언어를 말하고 말을 только 말하고 человек способен говорить, 또 생각을 하고 способен мыслить 무언가 만들어내는 능력이 있다는 и 것입니다. способен что-то создавать или делать. 여러분 사람이 이런 스마트폰 같은 것도 만들어냈고 Человек создал вот такой смартфон, 자동차도 만들어냈죠. создал автомобиль. 시간이 지나면서 Проходит время, 계속 창조되어진다는 거죠. и Бог все время что-то создает. 창조는 없던 것이 생겨나는 것입니다. Человек что-то создает, то есть все время что-то появляется новое. 오직 인간만이 그것을 할 수 있습니다. Это способен сделать только человек. 아무리 여러분 개를 키워보십시오. Попробуйте дрессировать собаку. 개가 춥다고 스스로 옷을 만들 수 있습니다. Из-за того, что холодно, она может создать себе одежду и одеться. 거기다가 이렇게 뭐 바늘과 실과 이렇게 천을 갖다 줘도 Принесите ей ткань, нитки, иголки. 개는
옷을 만들 수 없습니다. Она не способна сшить себе одежду, 스스로 뭘 만들 능력은 없다는 것입니다. не способна что-то вообще создавать. 그러나 사람은 생각하죠. Но человек же думает, 뭔가를 만들어냅니다. он что-то для себя создает. 이것이 창조의 능력입니다. Это называется творческая 또 способность. 언어도 마찬가지입니다. То же 언어. самое язык. 사람만이 언어로서 모든 것을 표현할 수 있습니다. Только человек способен словами что-то выражать. 하나님께서 이런 놀라운 능력을 인간에게만 주셨습니다. И такую силу Господь даровал только человеку. 그런데 인간이 죄로 말미암아 그 능력을 잃어버렸다는 Но 거예요. из-за греха люди все это потеряли. 원래 사람은 하나님의 나라를 꿈꾸면서 И люди мечтают о Царстве Божьем. 사랑 가운데 능력 가운데 살아가도록 창조하셨는데 Они созданы для того, чтобы жить по-настоящему в силе, в любви. 죄로 말미암아 그것을 다 잃어버리게 되었다는 거예요. Но из-за греха люди все это 그래서 потеряли. 인간은 죄를 따라 육신을 따라 세상을 따라 사는 그러한 타락한 존재가 되었다. Люди поэтому деградировали, поэтому поступают по плоти, идут за грехом, за этим 그러나 миром. 우리가 예수 안에 있다는 것은요. А то, что мы в Иисусе, 하나님의 자녀가 돼서 означает, что мы стали Божьими детьми. 하나님의 놀라운 그런 능력을 회복했다는 것입니다. И удивительно, Божью силу мы себе восстановили. 그래서 우리는 하나님의 나라를 꿈꾸는 존재가 됐다는 것입니다. И поэтому существа, которые мечтают отныне о Царстве Божьем. 아멘. Аминь. 우리가 이 세상을 살아가면서 Хотя мы живем в этом 그러나 мире, 하나님의 가치와 능력을 꿈꾸고 사는 존재가 됐다는 но 것입니다. мы живем, мечтая мирскими ценностями, мечтая о Божьих ценностях, о Божьих стандартах. 우리가 사람들을 이렇게 사랑하고 섬기고 Мы любим людей, мы служим людям, 또 교회에서 영적인 신앙생활을 하면서 ведем духовную жизнь веры в церкви 이 땅에 하나님의 나라가 확장되어지고 и расширяем на земле Царство Божье. 많은 사람들이 구원을 얻게 될 것을 바라보면서 И взираем на то, что многие на земле получат спасение. 복음의 능력을 증거하면서 Мы передаем силу Евангелия. 그런 것을 꿈꾸며 사는 존재가 됐다는 것입니다. Мы люди, которые живут, мечтая именно об этом. 우리는 예수님을 말미암아 하나님의 자녀가 됐다는 것입니다. То есть благодаря Христу мы стали Божьими детьми. 하나님의 자녀로서 축복의 존재가 되었고 И как дети Божьи мы стали благословенные существа. 그것을 통해서 하나님의 형상과 모양대로 회복되어져서 И через это в нас образ и подобие Божие восстановлены. 하나님께서 주시는 놀라운 복을 누리는 존재가 됐다는 И 것입니다. мы живем Божьим благословением, наслаждаясь. 특별히 우리에게 성령을 허락하셨다는 것입니다. Особо Он дал нам Святого Духа. 하나님의 자녀가 되었고 Мы стали Божьими детьми. 하나님의 성령을 통해서 И через Святого Духа 우리에게 Божьего 하나님의 나라를 꿈꾸게 하시는데 Он позволяет нам мечтать о Царстве Божьем. 여러분 성령 받은 그리스도인들은요 Христиане, которые приняли Святого Духа, 이 땅에 하나님의 나라가 이루어질 것을 강력하게 꿈꾸는 사람들입니다. мечтают о том, что на земле создастся, будет созидаться твердое Царство Божье. 하나님께서 저와 여러분들을 자녀 삼아 주셨을 때는 Когда Бог нас сделал своими детьми, 그냥 우리 혼자 잘 먹고 잘 살라고만 이렇게 해주신 것이 아니라 Он сделал это не для того, чтобы просто мы сами жили, наслаждаясь всем хорошим, 저와 여러분들 통하여서 но чтобы через нас. 하나님의 복음이 증거되기를 원하신다는 것입니다. Он желает, чтобы Евангелие Божие было проповедано. 이 사도행전을 보고 이 신약성경 말씀 보면요 Когда мы читаем особенно Новый Завет, Деяния Святых Апостолов, 그리스도 안에서 새롭게 된 사람들은 мы понимаем, что люди, которые во Христе обновились, 어떠한 믿음의 일들을 나타냈습니까? какие дела веры они совершали. 나에게 그 전달되어진 복음, Евангелие, которое мне было передано, 그 복음의 능력을 사람들에게 전했다는 것입니다. эту силу Евангелия передают отныне другим людям, 여러분 우리의 삶에 하나님의 그런 축복이 넘쳐나려면요 чтобы жизнь наша переполнялась Божьим благословением. 복음을 전하면 됩니다. Необходимо благовествовать. 여러분 한 번씩 해보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы попробовали это хотя бы раз. 우리가 복음을 이렇게 전달해 줄 때 Когда мы передаем благую весть, 그 하나님의 그 살아있는 생명의 능력이 이렇게 전달될 때 тогда передается живая сила жизни 그 Божьей. 복음 안에 있는 놀라운 능력들이요. И тогда сила, которая сокрыта в этом 그런 Евангелии, 놀라운 복이 우리에게 먼저 넘쳐납니다. это удивительное благословение переполняет прежде каждого из нас. 놀라운 치유와 회복의 역사들이 Удивительное исцеление и восстановление 우리에게 먼저 나타납니다. прежде является в нас с 뭐 вами. 예를 들어서 여러분 주변에 아픈 사람이 있어요. 아픈 사람. Если в вашем окружении есть больные люди, 나도 아픈 데가 많아요. 그렇죠? если вы говорите, я и сам сильно болен, 이렇게 기도해도 치유가 되지 않아요. я молюсь, но нет исцеления. 근데 여러분들이 한번 그 다른 사람이 있으면 한번 기도해 보십시오. Попробуйте тогда помолиться за другого человека. 하나님 이 사람을 치료해 주십시오. Бог, исцели его, 복음의 능력 있고 потому что в Евангелии 은혜로 сила. 치료될 것을 내가 믿습니다. Я верю, что Он исцеляется Твоей Божьей 하나님, 이 силой. 사람을 하나님의 자녀 삼아 주시고 Сделай его чадом Божьим, 하나님 치료해 주십시오. исцели его. 계속 복음을 전하고 기도하다 보면 Если будем постоянно благовествовать и молиться за него, 내가 먼저 치료를 경험합니다. тогда прежде я сам исцелюсь. 믿으십니까? Вы верите в это? 아멘. Аминь. 해보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы попробовали. 목사님 말이고 진짜인지
아닌지 한번 해보시기 바랍니다. Правду ли говорит пастор или нет, попробуйте, 여러분 진짜 испытайте. 복음을 전하면서 Когда мы 여러분들 믿음으로 благовествуем, 기도해 보셔요. попробуйте верой потом еще 그러면 молиться. 내가 먼저 그 치료를 경험하게 되고 Когда прежде я испытаю это 복음의 исцеление, 능력을 우리가 먼저 체험하게 될 и 것입니다. прежде мы испытаем в себе силу этого 그것이 Евангелия, 우리 안에 계신 성령께서 행하시는 일이라는 것입니다. это совершает Дух Святой, пребывающий в нас. 그리스도 안에 있다는 진리는요, Истина во Иисусе 하나님의 자녀가 되었고 в том, что мы стали Божьими 하나님 детьми, 나라를 꿈꾸는 사람들이 되었고 стали людьми, которые мечтают о Царстве Божьем, 성령 안에서 그 복음의 능력을 누린다는 것입니다. и которые в Духе Святом этой силой Евангелия наслаждаются. 저와 여러분들이 예수님을 그렇게 배웠다는 것입니다. Мы сами вот так познали Иисуса. 예수님에 대한 진리를 들었고 Мы услышали истину об 가르침을 Иисусе, 받았고 приняли 우리 그것을 учение. 다 들어서 알고 있다는 것입니다. Мы все это услышали, мы все это уже знаем. 그러나 듣는 것에 머무르는 것이 아니라 Не нужно просто останавливаться на слышании. 실제 우리는 그것을 실천해야 되는데 Нужно теперь это практиковать. 오늘 말씀은 그것을 우리에게 이야기해 주고 있습니다. Об этом и говорит нам сегодня 너희는 Слово. 먼저 그러한 가르침을 받았다. Вы приняли подобное учение. 자, 그러면 우리는 어떻게 살아야 되는 거죠? Тогда как необходимо вам жить? 여러분, 복음의 능력은 깨닫는 것에 머무르는 것이 아니라 Сила Евангелия не в том, что просто понимать, что эта сила существует, 실제로 변화된 삶을 살아내야 된다는 но 것입니다. жить по-настоящему изменившейся жизнью. 그럴 때 그것은 살아있는 믿음이 됩니다. И тогда это будет живая вера. 여러분, 지식에 머무르는 믿음이 있고요. Вера, которая остается на знаниях. 살아있는 삶으로 나아가는 믿음이 있습니다. И вера живая, которая пребывает в 여러분, 우리의 жизни. 삶은 살아있는 믿음으로 나가야 될 것입니다. Нам необходимо жить так, чтобы жить живой верой. 예수를 믿는다는 것은요, Верить в Иисуса 그냥 진리를 깨닫는 것에 머무르는 것이 아니라 это не просто понимать истину, 그것을 삶에 실제적으로 나타나는 것을 체험하는 사람들이라는 но 거예요. чтобы реально это испытать в своей жизни на практике. 그럼 우리는 어떻게 그것을 체험해야 되는가? Как мы можем тогда это испытать? 우리가 변화되고 실천해야 될 것은 무엇인가? Как нужно изменяться нам и вообще, что нужно практиковать нам с вами? 22절에 보니까 Стих 22. 옛사람을 벗어버리라고 말씀하십니다. Нужно снять с себя ветхого человека. 우리의 믿음은 Наша вера 옛사람을 벗어버리는 것입니다. в том, чтобы снять с себя ветхого человека. 우리는 하나님을 믿기 전에 До веры в Бога 이 세상에서 살던 습관들이 있습니다. мы имели какие-то мирские привычки, живя в этом мире. 죄의 습관들, Греховные привычки, 그 다음에 육신의 욕심관들 살던 습관들. какие-то привычки, когда мы жили по 그것이 плоти. 예수를 믿는 순간 다 버려지는 것이 아니라 Момент веры в Иисуса это от нас просто не отбрасывается. 계속 그 경험들이 우리에게 남아있다는 Но 거죠. этот опыт и привычки у нас остаются по-прежнему. 예전 상처의 문제들도 마찬가지. И то же самое раны прошлого. 누군가의 큰 상처를 받으면 Если нас кто-то очень сильно ранил когда-то, 뭐 믿음으로 기도하고 그러면 마음가도 용서가 되는 것 같지만 мы верой молимся, такое ощущение, как будто мы простили его. 어느 순간 또 그 마음에 또 상처가 탁 찾아올 Но 기억이 эта рана опять в нас восстанавливается, и она оживает в нас. 사람들은 그 기억들을 가지고 있다는 거죠. Люди имеют в себе такие воспоминания. 그것이 쉽게 사라져가지는 않습니다. Это не так просто в нас исчезнет. 우리 신앙생활도 마찬가지라. То же самое наша жизнь веры. 예수를 믿는 순간 Момент веры в Иисуса. 우리가 막 천사와 같이 변화되면 얼마나 좋겠습니까? Мы меняемся как ангелы, если было бы так, как было бы здорово. 근데 그렇지 않다는 거예요. Но этого не происходит. 여전히 문제도 있고 Есть по-прежнему проблемы, 여전히 죄의 습관의 문제들도 있고 есть по-прежнему греховные привычки, 연약한 모습들도 늘 나타나고 있고 и по-прежнему есть слабый образ. 근데 오늘 사도 바울은 에베소 교회 성도들에게 말씀하고 있습니다. Но сегодня эфесский верующим апостол Павел говорит такие слова. 결단하라는 것입니다. Примите решение. 아멘. Аминь. 옛사람을 벗어버리라고 결단하라는 것입니다. Примите решение, я снимаю с себя ветхого человека. 그것을 쉽게 비유하면서 이렇게 얘기하는 것입니다. И он дает такое простое сравнение и пример. 옛사람을 벗는 것은 무엇인가? Что означает снять с себя ветхого 옛날 человека? 죄의 습관들을 벗는 것은 무엇인가? Что означает снимать с себя греховные привычки? 새 옷을 입는 것과 같다는 것입니다. То же самое, что одеваться в новую одежду. 여러분 우리 대부분의 사람들은 옷을 갈아입죠. Большая часть людей переодевает одежду, 새 옷을 입기 위해서는 чтобы одеть новую одежду. 예전에 입던 옷을 벗어야 된다는 거예요. Необходимо сначала снять старую одежду. 예전에 입던 옷을 벗지 않고 Если мы не сняли старую одежду 이렇게 빨래하고 그리고 새 옷을 입으면 어떻게 돼요? и одеваем на себя чистую или новую одежду, что происходит? 계속 옷만 더 Мы 입는다면 одеваемся, как капуста снова и 우리 삶이 снова. 얼마나 불편하겠어요. Какой будет дискомфорт тогда в нашей жизни? 우리의 모습이 그럴 수 있다는 것입니다. Возможно, у нас и есть такой образ сейчас. 옛날 옷을 벗어버리지 않은 채 Мы сейчас не сняли древнюю одежду, 계속 뭐 은혜를 받고 아무리 이렇게 교회를 다니며 신앙생활해도 но все время получаем благодать, ведем жизнь веры, продолжаем ходить в церковь. 지식만 쌓여가지고 변화되지는 않는다는 И 거예요. при этом наши знания накапливаются, но мы с вами реально не изменяемся. 우리가 진정한 삶의 변화를 체험하려면 Чтобы испытать по-настоящему изменение своей жизни, 옛사람의 옷을 벗어버리라는 것입니다. нужно снять с себя одежду ветхого 그럼 человека. 옛사람의 옷을 벗는다는 것은 무슨 의미인가? Тогда что означает снимать с себя одежду ветхого человека? 옷을 갈아입는 것처럼
Как будто мы переодеваем одежду. 예전에 입던 옷을 벗어버리는 것인데 Как мы снимаем с тебя старую одежду. 우리 그것을 어떻게 그것을 이해할 수 있습니까? Как это можно понимать? 그것은 우리가 기도하면서 이것을 참아내고 이겨내야지라고 결단하는 것이 아니라 Не нужно принимать такое решение, я буду молиться, я буду терпеть, и я одержу победу. 실제로 그것을 해야 된다는 것입니다. Это нужно сделать реально на практике. 어떻게 보면 죄에 대해서 기회를 주면 안 된다는 것입니다. То есть не давайте никакого шанса для греха. 뭐 사람들이 죄를 짓고 싶어서 짓는 것이 아니라 Люди же грешат не потому, что хотят грешить. 죄는 자연스럽게 된다는 것입니다. То есть грех происходит таким естественным образом. 우리가 그것을 피하려면 А чтобы избежать его, 죄를 짓는 환경에 머무르지 말라는 것입니다. не нужно пребывать в той среде, в которой мы сами грешим. 뭐 예를 들어서 내가 이렇게 예수님 믿고 나서 Например, мы говорим, я верю в Иисуса. 쉽게 표현하면 Если говорить 내가 проще, 이렇게 술도 좀 끊고 я брошу пить, 내가 좀 이렇게 하나님의 은혜 가운데 살기를 이렇게 작정했는데 я принял решение бросить пить и жить в Божьей благодати. 뭐 친구들이 이렇게 또 불러 우리 이렇게 술 한잔 합시다 이렇게 А 부르면 дружки зовут, давай пойдем выпьем. 내가 이렇게 친구를 끊을 수는 없으니까 Я же не могу друзей отбросить. 그 자리에 나가서 Я пойду с ними, 함께 거기서 기도를 하면서 но я буду там сидеть и 내가 молиться. 술을 마시지 말아요. Не буду пить, 근데 그게 되지 않는다는 거죠. а у нас не получится так. 또 이렇게 한 잔 이렇게 권하면 Они предлагают, ну выпей хотя бы стаканчик. 예전에 그 기억이 있죠. Вы помните, что было у вас в прошлом? 그러면 자연스럽게 마시게 된다는 И 거죠. потом, естественно, тянется рука, уже вы заливаете в себя вот это все. 죄를 짓지 말아야지 결단한다고 되는 게 그런 문제가 아니라는 Мы 거죠. принимаем решение, не буду грешить, и у нас все получится, не 그럼 получится. 어떻게 해야 돼요? Что нужно делать? 친구들이 술 한잔 하자 그러면 어떻게 해야 돼요? Друзья зовут, пойдем выпьем. 내가 오늘 맛있는 밥을 사겠다. Я вас сегодня угощу какой-то вкусной едой, например. 식당으로 불러서 Лучше пойдемте в ресторан со мной. 거기서 밥을 사주면서 Я вас накормлю. 뭔가 이렇게 새로운 것들을 꾸며내야 되는 세면. То есть нужно придумать что-то новенькое. 아니면 커피를 마셔야 되겠다. Или же пойдемте лучше выпьем кофе. 분위기 좋은 카페를 불러가지고 Пойдем в хороший ресторанчик или кофейню. 커피 마시면서 이렇게 대화를 하고 Будем пить кофе, будем там беседовать. 그것은 여러분 쉬운 일은 아닐 것입니다. Я думаю, что это не так просто. 그러나 사람이 어떤 것을 결단한다고 Но когда человек принимает какое-то решение, 그것이 바로 변화되지는 않습니다. и сразу он будет меняться, так не происходит. 옛사람을 벗어버린다는 것은요. Снять ветхого человека 죄에게 기회를 주지 말라는 것입니다. означает не давать никакого шанса для греха. 사람들이 요즘에 이렇게 컴퓨터나 어떤 인터넷을 통해서 Сейчас через компьютер или интернет. 대부분 많은 것들을 접하게 되는데 Многие соприкасаются со многой информацией сейчас. 대부분 많은 것들은 음란하고 죄악된 것들이 많이 있습니다. И очень много там распущенности или сексуального какого-то блуда. 사람들이 그것을 중독된다고 이야기합니다. И люди говорят уже, что есть зависимость от всего вот этого. 게임에 중독되고 Зависимость от игр, 또 아니면 음란한 것에 중독되고 зависимость от какого-то прелюбодеяния. 그런 것을 보면서 한두 번 보면서 사람들은 이렇게 감각이 무뎌진다는 것입니다. Они посмотрели это один-два раза, и у них рушатся все чувства и вообще все 계속 эмоции. 자기도 모르는 사이에 그것에 빠져들어요. И человек того не замечает, что уже просто в этом погряз. 그럼 옛사람을 벗어버린다는 건 어떤 의미냐면 Что означает снять с себя ветхого 그래서 человека? 잠깐 이렇게 떨어뜨려 놓는 것입니다. Это просто бросить. 그리고 혼자서 컴퓨터 하지 말고 Не нужно сидеть в одиночку за компьютером. 항상 이렇게 누가 이렇게 가족들 보는 데서 Нужно сделать так, чтобы это всегда наблюдала, например, ваша семья. 그래서 아이들 보고도요 이렇게 뭐 하지 말라 그러면 더 하죠. Когда детям говоришь не делай, они тем более будут это делать. 그럼 아이들이 습관을 바꿔주려면 Чтобы изменить такие привычки детей, 방에 꼼났다에 있던 컴퓨터를요 거실에다 딱 옮겨놔야 돼요. необходимо компьютер, который был в его комнате, вынести в гостиную. 그럼 애는 무지하게 싫어할 겁니다. И ребенку это будет, конечно, очень неприятно, не 근데 понравится. 한 번은 진지하게 대화를 해야 돼요. Но нужно хотя бы раз с ним искренне побеседовать. 너도 이렇게 어떤 거에 계속 게임이나 이런 거에 계속 하는 것이 좋으냐라고 한번 물어봐요. Тебе нравится все время играть в какие-то компьютерные игры, вообще сидеть за компьютером? 그럼 대부분 아이들이 뭐라고 얘기해요? Тогда что говорит большая часть детей? 이게 잘 절제가 되지 않는다고. Я не могу сам себя сдержать. 나도 모르게 하게 되고 Сам того не замечаю, что я сажусь за 계속 компьютер. 그 습관을 갖게 되는 것입니다. Появилась привычка, поэтому я этим занимаюсь 이렇게 постоянно. 얘기해야죠. И тогда мы говорим, 내가 널 도와주겠다. я хочу помочь тебе. 어떻게 해요 그러면? А каким 이거를 образом? 컴퓨터를 갖다 이렇게 거실에 놓자. Давай компьютер твой вынесем из твоей комнаты, поставим в гостиную. 네가 뭘 하는지 Чем ты там занимаешься? 아빠 엄마가 늘 그것을 보기 원한다. Чтобы всегда это видели твои родители. 처음에 그러면 아이들은 싫어할 겁니다. Конечно, вначале ребенку это не понравится. 조금 더 대화를 나누다 보면 Если вы еще немножко с ним пообщаетесь, 아이들도 변화하고 싶은 그런 의지는 있어요. у ребенка все равно есть желание стать лучше, измениться. 그러면 결단하는 겁니다. И тогда он примет решение. 컴퓨터를 이렇게 옮겨놓자. Да, давайте перенесем мой компьютер. 여러분 옛사람을 벗어버린다는 것은요. Снять ветхого человека, 새로운 것들을 이렇게
결단하는 것입니다. означает принимать решение по-новому, 죄에게 그 기회를 주지 않는 것입니다. не давать шанса для греха. 여러분 우리가 뭐 말씀 보고 열심히 기도한다고 쉽게 변화됩니까? Из-за того, что мы читаем Слово Божье и молимся, мы с вами легко меняемся, быстро. 근데 삶에 대해서 쉽게 실제로 결단을 내려야 된다는 거예요. Нужно принимать такое реальное решение, касаясь своей жизни. 오늘 에베소 교회 성도들한테 그것을 이야기하고 있는 И 것입니다. об этом говорит сегодня Павел ефесским верующим. 그러니까 옛사람을 벗어버려라. Снимите с себя ветхого человека. 옛 습관과 죄를 따라가는 삶을 벗어버리고 Снимите с себя жизнь, которая идет за греховными ветхими 그리고 오늘 привычками. 이렇게 이야기합니다. И также он говорит еще, 너희 심령의 변화를 받으라는 것입니다. обновиться духом ума вашего. 23절의 말씀입니다. 23 стих. 마음과 영이 새로워져라. Обновиться духом ума вашего. 이제 삶 가운데 새로운 것을 결단하고 То есть примите для себя новое 그것을 решение, 지속적으로 유지하려면 и чтобы это решение сохранить, 그때 우리가 은혜가 필요한 거예요. вам нужна благодать. 내가 말씀과 성령을 의지하면서 Опираясь на Слово Божие, на Духа Святого, 그것을 기도하는 것입니다. я буду молиться об 하나님, этом. 내가 이제 죄의 삶을 끊어버리고 Бог, я хочу порвать с греховной жизнью, 죄의 습관들을 끊어버리고 хочу порвать с греховными 내가 привычками. 새롭게 살기를 기대합니다. Я желаю жить новой жизнью. 하나님 나 연약함을 도와주십시오. Помоги моим слабостям. 이러한 결단이 있어야 하나님께서 도와줄 수 있지. Если есть такое решение, тогда Бог способен нам помочь. 옛사람을 벗어버리고자 하는 결단이 없이 Если мы не решили снять с себя ветхого 하나님 человека, 변화시켜 주십시오. 변화시켜 주십시오. 아무리 기도해도 просто молимся, Бог, измени, измени, измени меня. 쉽게 변화되지 않는다. Тогда не будет такого легкого изменения. 그래서 두 번째는 이렇게 성령께 의지하면서 Поэтому второе, нужно опираться на Святого Духа. 마음과 그런 영이 늘 그것을 유지할 수 있도록 기도하는 것입니다. И молиться о том, чтобы всегда было такое решение в нашем сердце, Духе сохранено. 24절의 말씀 보니까 Стих 24. 하나님을 따라가서 Нужно идти за Богом, 의와 진리와 거룩함으로 지으신 새 사람을 입으라는 거예요. облечься нового человека праведности и святости истины. 내가 변화될 모습을 바라보라는 것입니다. То есть взирайте на ваш измененный 나는 образ. 그리스도 안에 있다. Я во Христе, 나는 의로운 사람이 되었고 я стал праведником, 진리 가운데 있는 사람이 되었고 я пребываю в истине, 거룩한 사람이 되었어. я стал святым 그것을 человеком. 믿음으로 늘 선포하는 것이. Нужно это всегда верой провозглашать. 내가 하나님의 자녀인데 Я чадо 내가 Божье. 하나님의 자녀답게 살아야지. Я должен жить как чадо Божье. 내가 언제까지 죄짓고 그렇게 늘 힘들게 살 것인가. До каких пор я могу грешить и жить такой тяжелой 내가 항상 왜 жизнью? 그것을 옛 모습으로 돌아가고 괴로워야 될 것인가. Сколько я должен еще возвращаться к своему прошлому для того, чтобы мучить себя самого? 늘 믿음으로 그것을 선포하고 살아가라는 것입니다. Нужно об этом верой провозглашая жить такой новой жизнью. 새 사람이 된다는 의미는 Стать новым 이제 человеком 내가 아니라 내 안에 계신 그리스도를 따라 산다는 것을 의미합니다. означает, что живу уже не я, но живет во мне Христос. 갈라디아서 2장 20절의 말씀 보면 Галатам 2:20. 우리가 늘 외우고 선포하는 말씀입니다. Слово, которое мы сами всегда наизусть провозглашаем. 이것이 바로 새 사람의 모습인 것입니다. Это образ нового 내 человека. 안에 계신 그리스도를 따라 사는 삶. Я живу, следуя за Христом, пребывающим во 우리 мне. 말씀 같이 읽겠습니다. Давайте прочитаем. «И уже не я живу, но живет во мне Христос. А что ныне живу во плоти, то живу верою в Сына Божьего, возлюбившего меня и предавшего себя за меня». Аминь. 그리스도인들이 새로운 삶을 산다는 의미는 И то, что христиане живут новой жизнью, 단순히 과거의 잘못과 죄를 회개하는 반복적인 삶을 사는 것이 아니라 не означает, что они постоянно каются в своем неправильном прошлом или в грехах. 우리가 예수님을 배우고 깨달은 대로 Но они познали Иисуса, они изучают 항상 Иисуса. 예수님을 살아내고자 하는 마음으로 살아간다는 것입니다. Имеют желание всегда явить в своей жизни Христа. 우리는 이미 하나님의 자녀의 모습으로 회복되었고 Мы уже в себе установили образ детей 우리는 Божьих. 그렇기 때문에 옛사람의 모습을 벗어버려야 되고 Нужно поэтому снять себе ветхого человека. 늘 성령과 말씀을 따라 우리 영이 새로워져야 되고 Всегда иметь обновление Духа по Слову Божьему, по Духу Святому. 하나님께서 우리를 회복하신 그 모습대로 И тот образ, который Господь нас восстановил 하나님을 따라서 의로운 모습으로 в праведности, 진리의 모습으로 в истине, 거룩한 모습으로 в святости, 새 옷을 입고 облечься в эту новую одежду. 그리스도와 함께 미래를 향하여 나가는 삶인 줄 믿으시기 바랍니다. Нужно жить со Христом, нам устремляясь в будущее. 아멘. 아멘. 우리는 이미 새로워졌습니다. Мы с вами уже 하나님의 обновились. 자녀가 되었습니다. Мы стали Божьими 그러면 우리가 детьми. 믿음대로 하나님의 자녀대로 살아갈 길을 축복합니다. Поэтому благословляю, чтобы жили верой, как дети 우리 Божьи. 결단해야 됩니다. Нужно принять 내가 이제 옛사람을 решение. 좀 벗어버려야 되겠다. Я снимаю с себя ветхого человека. 벗어버리고 싶은 것이 있다면 이 시간 믿음을 결단하시고 Примите решение веры, чтобы снять с себя сейчас то, что вам нужно снять. 함께 기도하시기 바랍니다. Чтобы вы могли об этом 오늘 молиться. 성찬을 대할 때 그것을 결단하시기 바랍니다. Примите такое решение, также принимая причастие. 주님과 이미 하나가 되었습니다. С Господом я уже стал одно 내 целое. 안에 벗어버리고 싶은 건 옛사람의 모습들이 있습니다. Во мне есть образ ветхого человека, который я хочу с себя просто снять. 죄의 습관들, Греховные 마음의 привычки, 상처들, раны сердца, 그런
세상의 그런 욕심들, мирская 내가 корость. 이것을 다 벗어버리고 Я хочу все это просто снять и 내가 주님과 함께 выбросить, 늘 새롭게 살기를 원합니다. чтобы жить с Господом отныне новой жизнью. 아멘. Аминь. 우리 함께 제가 Мы 기도하겠습니다. будем молиться. 말씀 생각하면서 기도하시고 Мы будем молиться, вспоминая Слово, 새롭게 결단하시고 и принимать 내가 решения, 또한 성찬을 대하기를 원합니다. и потом уже принимать 성찬을 причастие. 준비하는 마음으로 Будем готовить себя к причастию. 우리 함께